Истории инки из Лапландии. Шаманка инка и камень солнца. Наследие предков. Часть 4. Небесный свод раскрылся перед инкой, и путь к долине лунных теней озарился серебряным светом. Долина встретила ее обманчивыми миражами и коварными иллюзиями. Небо шептало голоса, зовущие ее по имени. В тенях мелькали силуэты, и среди них инка отчетливо увидела маму. Ее лицо сияло мягким светом, а глаза, как озера, были полны печали. «Инка, дитя мое!» Прошептала она, этот голос пронзил сердце. Мгновение, и ноги инки дрогнули. Слезы обожгли глаза, дыхание сбилось. Мама протянула руки, такие теплые, такие настоящие, и вся долина, казалось, затаила дыхание. Но вместе с этим теплом в воздухе проскользнул шорох, тонкий, как нить, похожий на скрежет паутины, на дыхание лжи. Инка ринулась вперед и тут же остановилась. «Нет, ты не моя мама!» произнесла она твердо, и голос ее прогремел над долиной, как гром. «Я помню маму, и я помню правду!» Отражение растворилось в тумане, превращаясь в тень, глаза которой сверкнули холодным, нечеловеческим светом. Из тумана хлынул поток иллюзий, из каждой тени вырастали лица. Они улыбались, звали и плакали. Они окружили инку, касаясь ее волос, шепча слова утешения и забвения. Но сердце инки не поддалось ни одному из этих наваждений. Когда инка добралась до древней паутинной пещеры, тьма, словно живое существо, зашевелилась вокруг. Стены дышали, покрытые серебристыми жилами. Нити тянулись, дрожали, будто чувствовали ее присутствие. Из пещер выползали тени, длинные, угловатые, искаженные. Они сливались в зловещие фигуры, а воздух становился вязким и тяжелым. Но сквозь эту тьму пробивалось мерцание солнечного камня, живое, как дыхание надежды. Вдруг пещера вздрогнула, и сорвалась густая нить. Она хлестнула по плечу, обвила руку, еще одна за ногу, еще за горло. Паутина обвивала, как змея. Она сковывала инку, пытаясь втянуть ее в каменную глотку пещеры. Холодное дыхание свистело в ушах, тьма шипела, нашептывая лживые голоса. Инка из последних сил, вспоминая слова Оленьего бога, поднесла золотой рог к губам и вдохнула глубоко. Раздался звук, протяжный, древний, как голос гор и северных ветров. Он разорвал тьму. Паутина содрогнулась, затрепетала, вспыхнула золотыми искрами. Мелодия, сотканная из магии предков, пронеслась по пещере. Волны света, словно 1000 звезд, упали в бездну и вспыхнули вновь. Тени завыли, их крики превратились в вой. Паутина стала гореть, рассыпалась на пепел, а мерцающий солнечный камень начал сиять ярче, словно откликнулся на зов инки. Она стояла посреди урагана света и тьмы. На лице пламя решимости, в сердце древний огонь. Девушка знала, теперь нет пути назад, только вера,
Сила и магия предков могли вернуть солнечный камень, и она была готова встретиться с той, кто прячет его. Из глубины пещеры раздалось шипение, низкое, тянущееся, будто сама тьма выдыхала яд. Солнечный камень задрожал, свет рога ослаб, и из мрака выползла женщина-паук. Кто осмелился вступить в мои владения, где тени сплетают узоры судеб? Раздался голос, сладостный, словно мед, но в то же время дурманящий, как яд. Ее лицо, божественно прекрасное, источало нечеловеческое спокойствие, но в глубине ледяных глаз таился омут древней хитрости. Инка чувствовала, как ее мысли путаются, как слабый шепот, полный лжи и обещаний, проникает в сознание. Паучиха двигалась беззвучно, будто ткала невидимую сеть. В ее плавных движениях ощущалась древняя, холодная сила. Она взглянула на Инку, и глаза ее вспыхнули хитростью и злобой. «Ты, дитя земли и неба, пришла за солнечным камнем?» Прошипела она, ее голос мягкий, как шелк, струился в воздухе, обвивая разум. «Глупая девчонка, ты станешь пленницей моей паутины, вплетенной в узоры тьмы, навсегда». Инка не ответила. Она хотела поднести рог к губам, но паучиха стремительно прыгнула вперед. Ее лапы рассекли воздух, и с каждым взмахом вспыхивали новые нити. Они метались, хлестали и обвивали золотой рог, приковывая его к стене пещеры. Паутина сомкнулась вокруг Инки, обвивая грудь и стягивая руки. Она упала на колени, а холодные нити, словно серебристые ядовитые змеи, ползли по шее, щеке, глазам и губам, шепча слова забвения. И вдруг Инка закричала древним голосом силы. «Я дитя земли, я дитя неба, я свет меж мирами, имя мое Инка. Не стану я тенью, не стану я тенью. Мой путь — сияние, моя сила — огонь». Ее голос взорвал тьму, словно удар грома. Солнечный камень вырвался из паутины и вспыхнул чистым живым светом. Женщина-паук отпрянула и зашипела. Ее тело содрогнулось, нити дымились и плавились под сиянием камня. Но она вновь ринулась вперед. В одно мгновение оказалась рядом с Инкой. Ее лапы сверкнули, и одна из них ударила девушку, швырнув ее к стене. Кровь стекала по щеке, но в глазах Инки отражался неугасимый свет. Она с трудом поднялась и прокричала вновь: «Пусть падет тьма, пусть взойдет солнце, пусть камень вернется в сияние своем. Так было, так есть и так будет вовеки. Свет мой ведет сквозь мрак и тьму времен». Солнечный камень вырвался и разрезал паутину, сковавшую Инку. Свет от камня расколол тьму, и пещера засияла тысячами золотых лучей. Паучиха взвыла, ее тело рассыпалось в вихре солнечного света, и, уносясь в небытие, она прошептала последнее. «Помни, Инка, дитя земли и неба, в каждом свете живет
тень. С этими словами растаяли все иллюзии, все голоса, все ложные лица. Солнечный камень сиял в руках Инки. Свет пронзил ее тело, наполняя его силой и мудростью предков. Теперь она знала, тьма всегда будет пытаться завладеть сердцами людей, но пока живет свет, она не победит. В одной руке солнечный камень, а в другой золотой рог. Инка вылетела из пещеры, оставляя позади поверженную тьму. Свет солнечного камня и звон рога рассеивали мрак, словно рассвет прогоняя ночные тени. Испытание завершилось, но впереди новый путь, путь защитницы света, где каждое ее движение станет заклинанием, а каждый шаг — песней силы и мудрости предков. Когда Инка вернулась в обитель своего отца, небеса раскрылись, и золотой свет пролился вниз, мягко, как дыхание зари, словно сама Вселенная склонилась перед ней. В середине храма стоял оленей бог. Его рога переливались искрами солнца, глаза сияли вечностью, а дыхание отзывалось эхом древних песен, рождая вокруг мерцание воздуха, будто само время внимало ему. Инка протянула золотой рог, и тот взмыл воздух. Оленей бог улыбнулся, тихо, как теплый ветер над тундрой, словно знал, что этот миг был вписан в судьбу Инки еще задолго до ее рождения. «Ты прошла путь, достойный моей наследницы и хранительницы солнечного камня», произнес он, и голос его струился, как мелодия северного ветра, проникая в каждый уголок обители. «Слушай меня, любимое дитя, сила всегда в тебе, всегда живет в тебе и будет жить. Камень солнца — это лишь отражение того света, что горит в твоем, Инка, сердце. Храни его, как рассвет хранит новый день и как земля хранит память». Инка вздохнула и заговорила. «Отец, свет во мне дремал, но теперь он пробудился. Я вижу огонь предков, слышу шепот ветров и песни земных глубин. Я Инка, дитя земли и неба. Камень вернулся, и тьма теперь не властна надо мной». Инка подняла солнечный камень, и рог, парящий в воздухе, соединился с ним. Родилась волна сияния. Свет и звук устремились к небесам, где звезды танцевали, а сама Вселенная затаила дыхание. Оленей бог склонился к Инке и сказал: «Помни, Инка, каждый йойк, что ты споешь, каждое дыхание, что отдашь ветру, будет хранить свет для мира. Ты — его сердце, его сила и его огонь». И в тот миг Инка поняла, ее путь только начинается. Путь хранительницы сияния, чья песнь будет жить в ветрах, в звездах и в шепоте земли, пока светит солнце и дышит мир. Когда Инка вернулась на родную землю, с ее плеч мягко слетели крылья филина юбки. Они растворились в утреннем тумане, оставив лишь легкое сияние в воздухе. Но Инка знала,
Их невидимая тень всегда будет рядом, как память, как мудрость, как тихий голос наставника, звучащий в ее душе. Солнечный камень, наполненный тайнами времен, вновь занял свое место в священном амулете ее рода. В небе вспыхнуло тысячи огней. Легкий ветер, наполненный шепотами предков, пробежал по земле, лаская леса и долины, как благословение. Каждый листок дрожал от древней магии, каждая капля росы сияла, словно отражая саму жизнь. С тех пор свет солнечного камня стал вечным напоминанием, что истина и добро не угасают никогда, и никакая тьма не способна поглотить их сияние. Легенды о шаманке Инке, о ее смелости и пути света перелетали с ветром над горами и морями, в шепоте ручьев, в трельях утренних птиц, мерцаниях далеких звезд. И говорят, что если смотреть на мир не только глазами, но и сердцем, можно увидеть истинное волшебство. В каждом луче солнца, в каждом лепестке, в каждом дыхании земли. И если прислушаться к ветру на рассвете, можно услышать, как сам север поет йойк древних духов о памяти, что сильнее времени, о свете, что горит в инке навеки. И пусть имя Инки звучит в сердцах, как йойк света, что никогда не угаснет.